Лидер Северной Кореи Ким Чен Ын назвал в честь Владимира Путина своего только что родившегося сына. Полное имя младенца – Путин Чен Инь. По словам лидера Северной Кореи, его сын родился с весом 10 килограмм и сразу умел говорить на русском языке. Первыми словами новорожденного были «Слава Чучхе и долой американских империалистов». В свою очередь Владимир Путин пообещал рассмотреть возможность назвать своего внука Кимом.